Это изображение с дисплея прицельной системы российского ударного вертолета Ми-28. Он преследует дрон «Камикадзе» и открывает огонь из расположенной под носом 30-миллиметровой пушки. Нескольких выстрелов достаточно, чтобы сбить цель. Один снаряд, и дрон нейтрализован. Ми-28 оснащен радиолокационной станцией над втулкой несущего винта, что позволяет эффективно обнаруживать и уничтожать воздушные цели. Также он может нести до 12 ракет «Игла». Не только К-52, но и Ми-28 активно доказывают свою эффективность в борьбе с дронами «Камикадзе».